Добрый день, мои дорогие подписчики! Сегодня я хотела бы снять для вас видео, как мы лечили кашель своим деткам. Сейчас вот я всех детей увела по садикам, школам, помыла голову, сделала себе масочку. И в таком свободном, расслабленном состоянии я хотела бы для вас сделать вот такое видео. Так, давайте начнем. Как-то раз у меня сын младший, 6 лет, заболел. Даже он не то, что заболел, а начал кашлять. И кашлять именно таким вот гавкающим кашлем. Я побоялась, что он у меня начнет, затянется это все, и, как обычно, у нас доходит до антибиотиков. Но в этот раз я ему начала давать вот такой вот бальзам. Обычной солодки у нас не оказалось дома, а бежать уже куда-то в аптеку, во-первых, было поздно, во-вторых, уже, конечно, и не хотелось куда-то бежать. У меня вот такая вот была солодка с чабрецом, бальзам. Это от компании Faberlic. Это старая версия. Вот, давно он у нас стоял. Вот, я начала его давать. Артикул 153-34, вот я даже не знаю, он не совпадает с новым, поэтому, в принципе, вам артикул этот не нужен. Здесь состав: сахар, песок, вода, экстракт травы чабреца, корней солодки, корней алтея, травы ахиноцеи, малиновый сок и аскорбиновая кислота. Не содержит ГМО. Так. Ну, давала 1 чайную ложечку я. Просто выпить его и запивать водой. Здесь как бы рекомендуют 1-2 чайные ложки в чай, воду или любой негорячий напиток. Ну, я давала просто выпить ложечку и запивать водой. Ну, конечно, вкус солодки, да, не очень приятный, но дети у меня пили. Вот. Дальше, что я давала? Это вот такие вот витаминчики наши. Это живица и омега. Живица — это кедровое масло и живица. Ее артикул 153,93. Состав: кедровое масло, так, глицерин, краситель и живица кедровая. Вот. И это вот для поднятия иммунитета именно. Как вы, наверное, все знаете, что вот живица именно, она поднимает очень хорошо иммунитет. Сейчас я вам покажу, как она выглядит. Вот такая вот капсулка. Вот. Очень легко пьется, она безвкусная. Здесь их, это вот у меня уже новая, 60, кажется, капсул. Или 90. Сейчас посмотрим. Что-то даже было вроде бы где-то написано, но не найду. Ну, такие вот капсулы. Здесь рекомендуют давать по 3-5 капсул в день, но я вот давала утро-вечер по 1 капсулке. Вот. Именно вот в такой вот уже заболевшем состоянии. В незаболевшем состоянии я даю 1 капсулку утром для поддержания иммунитета. Дальше давала вот такой вот омегу комплекс 369. Это масло льняное, рыбий жир, масло семян тыквы, желатиновая капсула и масло семян амаранты. Тоже не содержит ГМО. Принимать 1-2 капсулы в день. Так. Здесь артикул 153,80, 60 капсул. Здесь вот, вот здесь 90 капсул, да, здесь в живице 90 капсул. Здесь 60 капсул. Сейчас я вам покажу, как она выглядит, эта капсулка. Вот такая вот
капсулка. Она в виде, можно сказать, какой-то рыбки, не рыбки. Ну, вот такая вот она прозрачная. Такая желтенькая капсулка. Тоже очень легко пьется. Дети ее, в принципе, легко выпивают. Как вы знаете, омега – это фундамент клетки, омега-6 – это семечки, а омега-3 – это льняное масло, рыба – это, конечно, золотые капли жизни. И омега-3 еще содержится в масле черного тмина. Омега-3 нам очень необходимо для жизни. Хоть омега-6, конечно, к нам поступает и так, она в большом количестве, но без омега-3 они не могут приносить пользу вашему организму. Вот. Омега-3 это, конечно, рыбий жир, но так как либо нам есть очень хорошую рыбу именно из моря, пойманную в море, да, но такой рыбы у нас практически уже нет, потому что вся рыба выращивается в каких-то водоемах, то есть именно морскую пищу рыба не ест, и, естественно, в ней омега-3 как таковой уже нету. Поэтому приходится ее доставлять в наш организм как-то искусственно, но то, что нам продают в аптеке, не всегда подлежит, содержит именно то качество омеги-3, которое должно быть достигнуто в организм. Поэтому в компании Faberlic работал такой вот комплекс, в котором все 3 омеги содержатся именно в том количестве, которое необходимо вашему организму ежедневно. Комплекс, в принципе, недорогой. Вот такая вот баночка где-то 450-500 рублей. Если там со скидкой, бывает дешевле. Вот, если акция какая-то на него. И вот у меня принимает вся семья ее. Я знаю, что омега-3 у меня поступает в организм. И, как вы знаете, омега-3 это не только иммунитет, это такой вот препарат, который нужен для всего, то есть для излечения любой болезни, для того, чтобы ребенок был усидчивым, воспринимал хорошо информацию в школе. То есть это все, это аллергии, и астмы, и суставной боли, и сердце, то есть все болячки у нас, они, можно сказать, лечатся омегой-3. Не совсем, конечно, лечатся, но поддерживается нормальное состояние организма, поэтому ее нужно принимать постоянно. Вот, и я ее выписываю постоянно и даю своим деткам. По поводу бальзама. Вот этот бальзам уже не выпускается. Был выпущен вот такой вот бальзам, легкость дыхания. Тут тоже малиновый сок, солодка, чабрец, алтай, эхиноцея. То есть тот же состав, 180 мл точно так же. Его артикул 153,91. Тот же самый состав. Вот попробуйте, вот кому нужно, посмотрите. Также 1-2 чайные ложки в чай, воду или негорячий напиток. Вот тоже сейчас деткам начали они мне что-то сопливиться, оба маленькие. И я им начала опять вот этот вот бальзам давать. Также, что мы еще делали? Мы разводили обычную таблетку фурацилина. Вот она, обычная таблеточка фурацилина. Разводили в кипяченой воде на стакан воды 1 таблеточку. Разводили ее. И наливали вот в любую емкость, которая может распрыскивать. И обрабатывали горло. То есть постоянно в течение каждый час-два мы брызгали горло, чтобы именно убрать всю инфекцию в горле. Также вот у нас есть вот такой вот бальзам противопростудный. Это нам привозили с Крыма. Я даже не знаю, что это за фирма, тут уже никакой ни коробочки не осталось. Если кто-то знает, в комментариях напишите мне, пожалуйста, потому что даже не помню, просто привозили очень давно. Он такой, знаете, запах звездочки, вот он такой вот масляный, даже видите, вот на самом тюбике вот такая вот масляные остатки. И он запах вот такой звездочки, то есть он разогревающий. Мы мазали грудь и спину. То есть когда дети начинают болеть,
или заболевать даже, мы мажем вот им своих деток. Очень хорошо, кстати, помогает, тоже хороший бальзам. Как-то я его смотрела даже в интернете, в интернет-магазинах, именно крымская вот лечебница, и там я его находила, так что можно, в принципе, попробовать найти. И он не очень дорогой, там, мне кажется, даже рублей 100-200 максимум. Это было, конечно, давно уже, но вот такими вот методами я лечу своих деток, и, в принципе, они у меня не болеют. То есть вот как только начинаются у нас сопельки, как только начинается подкашливание, сразу начинаю их мазать, давать бальзамы. Омега и живицу я даю им ежедневно. Это ежедневно, особенно в периоды обострения инфекций. Живицу даю, а омегу это, конечно, ежедневно. Вот. И также, кстати, вот не только вот фурцелин мы разводим еще соленую воду. То есть также на стакан воды кипяченую, там, чайную ложечку соли. То есть, пробуем, чтобы не очень соленое было. И тоже опрыскиваем горло. Вот. Так что, кому было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будет еще много интересных видео. Если кого-то что-то заинтересовало, пишите комментарии, как вы лечите своих деток. Или если где-то, может быть, мы что-то не так делаем, пожалуйста, оставляйте комментарии. Все, всем спасибо. До скорых встреч.